Дорогой друг, сегодня Господь стучится в твое сердце, и Он хочет дать тебе жизнь вечную через Иисуса Христа. Иисус пришел в мир, чтобы спасти тебя от греха, боли, страданий и смерти. Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, чтобы всякий, верующий в Него, не погиб, но имел жизнь вечную. Иоанна 3,16. Тебе не нужно ждать, не нужно заслуживать это спасение своими делами, да. Оно дано даром каждому, да, кто верует. Ты можешь принять Иисуса прямо сейчас, если ты искренне исповедуешь своими устами: «Иисус Христос, Господь мой», и веришь в сердце своем, что Бог воскресил Его из мертвых, то спасешься. Римлянам 10:9. Господь ждет тебя с распростертыми объятиями, чтобы очистить тебя от всех грехов, наполнить миром, радостью, любовью и силой Духа Святого. Сегодня день спасения, день, когда ты можешь начать новую жизнь, свободную от страха, вины, болезней и зависимостей. Не отвергай этот дар, не откладывай. Прими Иисуса Христоса в свое сердце, и Он изменит твою жизнь навсегда, даст силы прощать, любить, радоваться и служить другим. Твоя вера открывает дверь в вечность, и Господь готов вести тебя каждый день, направлять твои шаги, исцелять твою душу, тело и дух. Поверь, открой свое сердце и скажи: «Иисус, войди в мою жизнь», и ты обретешь вечное спасение, мир и свободу во Христе.